зоопарке Кики, любимая беременная горилла, столкнулась с пугающей загадкой, которая озадачила ветеринара и персонал. Когда Кики отказалась рожать, ультразвуковое исследование выявило нечто гораздо более зловещее, чем кто-либо мог себе представить, что привело к отчаянной борьбе за спасение ее жизни. Тем временем Виктория вместе со своим мужем, Демиеном Аспиноллом, отправилась в смелое путешествие по всему миру, чтобы воссоединиться с двумя дикими гориллами, которых он вырастил много лет назад. В густых джунглях Габона их ждала захватывающая встреча, которая поставила под сомнение все, что, как они думали, они знали о связи между людьми и животными. По мере того, как разворачиваются судьбы Кики и диких горилл, происходят шокирующие открытия. Кики, любимая посетителями как одна из самых милых горилл в зоопарке, внезапно оказалась в центре тревожной тайны. Результаты ультразвукового исследования, проведенного ветеринарами, выявили шокирующие аномалии, вызвавшие беспокойство у персонала. Несмотря на опасения Чарльза, он рискнул зайти в вольер Кики, где некогда энергичная горилла теперь казалась слабой и вялой, неспособной сдвинуться с места. Когда Чарльз осмотрел Кики, серьезность ситуации стала очевидна. Это была необычная беременность. Было что-то еще, что-то гораздо более зловещее. С каждым мгновением состояние Кики ухудшалось, что побудило Чарльза предпринять немедленные действия, надеясь, вопреки всему, что еще не слишком поздно спасти ее. Обеспокоенные посетители уже некоторое время высказывали свое беспокойство, но руководство зоопарка, казалось, было безразлично к их просьбам, игнорируя знаки. Они назвали состояние Кики типичным для горилл, объяснив это перекармливанием. Однако те, кто был знаком с сомнительной практикой зоопарка, знали, что это не так. Учитывая репутацию компании, стремящейся сократить расходы, вероятность чрезмерного кормления была невелика, что вызывало подозрения в пренебрежении или еще худшем. Но могло ли это быть чем-то гораздо более тревожным? Среди всеобщей апатии вперед выступил обеспокоенный родитель, который пришел в ужас от вида страданий Кики и решил добиться справедливости для гориллы, с которой плохо обращались. Он начал расследование деятельности зоопарка, заручившись помощью коллеги, чтобы справиться со сложной задачей. Вооружившись неопровержимыми доказательствами, в том числе опубликованной в сети фотографии Кики, они попытались привлечь зоопарк к ответственности за халатность. Изображение подавленной гориллы вызвало резонанс в сети, привлекая всеобщее внимание к бедственному положению Кики. Неравнодушные граждане поддержали ее, требуя принять меры, чтобы обеспечить ее благополучие. Среди тех, кого тронула фотография, ставшая популярной после публикации, был местный ветеринар, который, увидев состояние Кики, был глубоко обеспокоен масштабами ее страданий. По мере того, как нарастал общественный резонанс и давление на зоопарк, судьба Кики висела на волоске по мере проведения расследования. Правда об ухудшении ее здоровья вскоре выплыла наружу, вызвав волну изменений в том, как ухаживают за животными в неволе. Обратившись в зоопарк за дополнительной информацией, Чарльз был ошеломлен, когда к телефону подошел офицер полиции. Бюрократический процесс оказался медленным, еще больше затянулся из-за нежелания владельца зоопарка закрывать объект, почувствовав возможность провести дальнейшее расследование. Чарльз воспользовался случаем, чтобы поближе познакомиться с гориллой, попавшей в беду. По прибытии Чарльз получил инструктаж от ведущего ветеринара, руководившего спасательными работами. Стало очевидно, что осмотр гориллы не был первоочередной задачей, и надежды на ее выздоровление было мало. Не растерявшись, Чарльз подошел к горилле-инопланетянке, решив выяснить причину ее страданий. Во время осмотра Чарльз обнаружил поразительное открытие. Горилла проглотила значительное количество пластика, что вызвало у нее заболевание и тревожный отек. Осознавая свою этическую ответственность как ветеринара, Чарльз решил вмешаться и спасти горилле жизнь, помогая главному ветеринару определить очередность перевозки животных. Чарльз провел несколько часов, проверяя состояние здоровья
и координируя усилия по переселению с теми животными, которых необходимо было безопасно перевести. У Чарльза наконец-то появилась возможность сосредоточиться на своей миссии по спасению гориллы. Осторожно приблизившись к вольеру с гориллами, Чарльз с облегчением обнаружил, что животное, по-видимому, не подозревает о его присутствии. Однако степень вздутия оказалась гораздо серьезнее, чем он ожидал, что свидетельствовало о длительных страданиях и запущенности. Несмотря на предстоящую сложную задачу, Чарльз продолжил осмотр, и его тренированные руки обнаружили отклонения, которые усилили его беспокойство за благополучие гориллы. С каждым новым открытием Чарльз становился все более решительным в стремлении докопаться до истины и обеспечить горилле заботу и внимание, в которых она так отчаянно нуждалась. В непосредственной близости от гориллы царила необычная чистота, которая привлекла внимание Чарльза, особенно учитывая, что животное не могло передвигаться в течение нескольких месяцев. Это наблюдение привело Чарльза к выводу, что причина проблемы заключалась в проблемах с пищеварением, в частности, в непроходимости кишечника, которая мешала горилле испражняться. Осознавая серьезность ситуации, Чарльз понял, что хирургическое вмешательство было единственным способом решения проблемы. Не колеблясь, Чарльз ввел крупному примату анестезию. Как только состояние гориллы стабилизировалось, он приступил к выполнению первого надреза, используя свои обширные знания и опыт. Чарльз был уверен в своей способности обнаружить и устранить препятствие, которое причиняло животному столько страданий. Вскоре его усилия привели к обследованию желудка и кишечника, где он обнаружил значительное вздутие и скопление фекалий, которые привели к расширению желудка. При ближайшем рассмотрении Чарльз определил источник закупорки – множество пластиковых лотков, которые используются для хранения кормов для животных. Стало очевидно, что сотрудники зоопарка проявили небрежность, сняв пластиковую упаковку перед кормлением гориллы, что привело к критическому состоянию животного. Понимая всю серьезность ситуации, Чарльз аккуратно удалил пластик, чтобы не повредить кишечник гориллы. После удаления он аккуратно зашил разрез и дал горилле жидкости, которые помогли бы ей восстановиться. На следующий день Чарльз вернулся в зоопарк со смешанным чувством предвкушения и беспокойства, желая проверить состояние гориллы. К его удивлению и облегчению горилла демонстрировала замечательные признаки выздоровления, намного превосходящие ожидания. Команда ветеринаров выразила свою благодарность Чарльзу за его решительные действия, сыгравшие решающую роль в спасении жизни гориллы. Переполненный радостью, Чарльз пообещал внимательно следить за развитием ситуации с гориллой, пока она не будет готова к переезду в свой новый дом, что обеспечит плавное и успешное выздоровление. Этот инцидент подчеркнул важность внимания к деталям и влияние вмешательства человека на благополучие животных в неволе. О чем вы думаете после просмотра этой истории? Есть еще одна история о двух гориллах. Давайте посмотрим, что произойдет дальше. Когда Виктория приняла решение выйти замуж за свою вторую половинку, она полностью осознавала, с какими сложностями связано ее решение. После их союза Виктория прекрасно понимала, что их брак с Дэмианом выходит за рамки простого партнерства. Это также отражало его значительную заботу о своих животных. Дамин Аспинал, известный владелец зоопарка, питал глубокую страсть к экзотической дикой природе и рискам, связанным с уходом за такими существами. Его преданность делу была настолько велика, что вскоре он убедил Викторию отправиться в путешествие в Габон, чтобы познакомиться с двумя гориллами, которых он вырастил и впоследствии вернул в их естественную среду обитания более 10 лет назад. Экспедиция по поиску этих горилл в горных районах Габона была трудной и сопряженной с трудностями. Однако ничто не могло сравниться с удивительной и непредвиденной реакцией горилл. После знакомства с Викторией уникальное воспитание Дэмиана сыграло важную роль в формировании его необыкновенной связи с животными. Он вырос на обширной территории парка диких животных Хоулетта, который был основан его отцом,
Джоном Аспиналлом в 1957 году в графстве Кент, Англия. Парк, занимающий площадь более 700 акров, был убежищем для самых разнообразных экзотических видов. Именно в этом окружении Дэмиен укрепил глубокую связь с гориллами, утверждая, что его детские впечатления от общения с этими великолепными созданиями были сродни тому, что он рос бок о бок с ними. Он рассказывает трогательный эпизод из своей юности, когда горилла-мать спасла его из опасной ситуации на дереве, что свидетельствует о глубокой связи, которую он разделял с этими животными. Следуя по стопам своего отца, защитника природы, Дэмиен позже возглавил фонд Аспиналла, организацию, занимающуюся сохранением и защитой исчезающих видов. Под его руководством фонд продолжал управлять двумя зоопарками – Порт-Лимпейном и парком диких животных Хоулетта, уделяя особое внимание разведению редких животных и реинтродукции их в дикую природу, таких как национальный парк плато Батеке в Габоне. Этот амбициозный проект стал продолжением дальновидной работы его отца по возвращению этих величественных существ в их естественную среду обитания. Несмотря на несколько изолированный характер своего детства, когда его редко навещали друзья из-за присутствия потенциально опасных животных, Даман дорожил своим уникальным воспитанием. Он часто отмечал особое родство, которое он чувствовал с животными, которое, по его мнению, превосходило любые связи, которые у него были с людьми. «У вас не будет друзей для игр, когда у вас в саду есть тигры», однажды с юмором заметил он, подчеркивая нетрадиционную, но обогащающую среду, которая сформировала его жизнь и увлечения. Эта глубокая привязанность к дикой природе не только определила личный путь Дэмиена, но и заложила основу для его пожизненной приверженности делу охраны природы и тех замечательных впечатлений, которыми они с Викторией поделились вместе. Воспоминания Дэмиена нарисовали яркую картину его детства, наполненного дикими приключениями среди тигров, бизонов и волков. Несмотря на богатство семьи, отказ отца Дэмиена оказать финансовую помощь заставил его найти свой собственный путь в мире недвижимости. Однако его сердце осталось с парками, которыми дорожил его отец, и он изо всех сил старался сохранить их на плаву после его кончины в августе 2016 года. Жизнь Дэмиена изменилась, когда он женился на Виктории Фишер, женщине из Тосканы, Италия. Их союз соединил два совершенно разных мира, и Дэмиен полностью погрузился в заботу о волчьей стае в парке диких животных Халетта. Викторию, поначалу пораженную необычным образом жизни Дэмиена, привлекли его страсть и искренность. Их роман расцвел на фоне рассказов о том, как Даман воспитывался в парке, где он подчевал Викторию историями о своих любимых гориллах Джалте и Эме. Эти гориллы, которых Дэмиен когда-то вырастил и выпустил в дикую природу, по-прежнему вызывали у него любопытство и страстное желание. Решив воссоединиться с ними, Дэмиен отправился в путешествие по лесам Габона в сопровождении своей молодой жены. Для Виктории эта экспедиция стала первой встречей с гориллами в их естественной среде обитания, в мире, далеком от ее тасанского воспитания. Когда они углубились в джунгли, предвкушение смешалось с неуверенностью, подготовив почву для незабываемого воссоединения со старыми друзьями Дэймона. Они и не подозревали, что их экспедиция примет неожиданный оборот, который выведет их на путь, чреватый опасностями. Но может ли это долгожданное воссоединение обернуться чем-то более опасным? Дэмиен понимал, что встреча со взрослыми гориллами сопряжена с определенным риском, особенно с самцами, известными своей силой и непредсказуемостью. Волнение смешивалось с опасениями, когда он готовился к встрече со своими старыми друзьями Джалтой и Эмой в дебрях Габона. Однако присутствие его новой жены Виктории добавило элемент неопределенности в их путешествие. Отбросив свои страхи, Дэмиен и Виктория в сопровождении команды экспертов отправились в приключение, которое бывает раз в жизни. В поисках неуловимых горилл они путешествовали по опасным горным тропам, катались на речном катере и в густых джунглях. Несмотря на наличие GPS-локаторов, установленных в Джалта и EMA,
Определить их точное местонахождение оказалось сложной задачей, потребовавшей творческого подхода к использованию беспилотных летательных аппаратов, оснащенных камерами высокой четкости. Команда исследовала полог джунглей в поисках каких-либо признаков присутствия горилл. Когда дроны парили над ними, снимая кадры пышного пейзажа, смартфон Дэмиена получил сигнал, указывающий на присутствие горилл внизу. Затаив дыхание, Даман наблюдал, как Ялта и Эмма вышли из зарослей, их любопытство разожгли незнакомые беспилотники, парящие над головой, и гориллы уже были в поле зрения. Дэмиен и Виктория осторожно подплыли к ним на лодке, с каждым мгновением их нервы становились все напряженнее. Вспомнят ли гориллы Дамана после долгих лет разлуки? Примут ли они Викторию в свою среду? По мере приближения лодки реакция горилл оставалась неопределенной. Их любопытство мгновенно сменилось усталостью. Гориллы по своей природе неуловимы и застенчивы, предпочитая по возможности избегать контактов с людьми, в то время как обычно они избегают конфликтов. Их огромная сила представляет потенциальную опасность, если их спровоцировать. Дэмиен и Виктория понимали, насколько хрупким было их столкновение, зная, что любой неверный шаг может иметь серьезные последствия. Пока лодка подплывала ближе к берегу реки, Дэмиен и Виктория затаили дыхание, не зная, какой будет реакция гориллы. С бьющимися сердцами они приготовились к моменту истины, надеясь на мирное воссоединение со своими дикими друзьями. Когда лодка, окруженная густыми джунглями Габона, подплыла к владениям гориллы, Дэмиен осознал всю серьезность ситуации. Любое неверное движение могло спровоцировать катастрофу, но команда оставалась непреклонной в своей миссии по восстановлению связи с Джалтой и Эммой. Затаив дыхание, они наблюдали за реакцией горилл, ожидая первых признаков признания. Во главе с Дэмиеном команда приблизилась к берегу реки, стараясь не спугнуть непредсказуемых животных. Дэмиен пробирался по воде обдуманными и медленными движениями, стараясь свести к минимуму любую возможную угрозу для горилл. Выбравшись на сушу, он старался не высовываться, показывая, что не собирается угрожать. Гориллы ответили серией звуков, варьирующихся от низкого хрюканья до бульканья, сигнализируя о присутствии Дэмиена. Воодушевленная их реакцией, Виктория приготовилась присоединиться к мужу, действуя с предельной осторожностью, чтобы не напугать горилл еще больше. Дамин внимательно наблюдал за ними, готовый вмешаться при первых признаках агрессии. Когда Виктория осторожно приблизилась, сердце Амана забилось в предвкушении. Он махнул ей, чтобы она остановилась, оценивая реакцию гориллы на любые признаки враждебности. К их облегчению булькающий звук Ялты означал согласие, и Виктория разрешила ей подойти ближе, размеренными шагами. Виктория достигла берега реки. Ее присутствие было встречено с осторожным любопытством. Затем низкий рокот Аймы возвестил о согласии, подготовив почву для трогательного момента. Когда Ялта приблизилась к Виктории, нежно уткнувшись носом в ее лицо, Даман вздохнул с облегчением и обнял Викторию, признавая ее присутствие в своих владениях. После обмена объятиями и дружескими жестами с гориллами Дэмиен и Виктория решили удалиться, чтобы дать животным возможность привыкнуть к их присутствию. Несмотря на эмоциональное воссоединение, они понимали, что пришло время дать гориллам немного покоя. На следующий день Дэмиен и Виктория вернулись и обнаружили, что Джалта и Има все еще рядом, что свидетельствовало о крепкой связи, которую они установили. С новой надеждой и благодарностью они наблюдали, как гориллы продолжают заниматься своими повседневными делами, благодарные за возможность воссоединиться со старыми друзьями в сердце джунглей. В этот раз горилла Эмма проявила необычайный уровень доверия и любопытства к Виктории, а также заметное волнение. Он направился к ней. Его радостные возгласы эхом разносились в воздухе. Привязанность, которую проявил Эмма, была очевидна, когда он заключил Викторию в теплые объятия, явно демонстрируя свою привязанность к ней. Затем игривым и несколько неожиданным жестом Има осторожно снял шляпу Виктории с ее головы и надел ее на свою собственную, имитируя человеческое поведение таким образом,
который был одновременно забавным и милым. Это восхитительное взаимодействие между Имой и Викторией было снято на видео и впоследствии выложено на YouTube, где оно быстро стало сенсацией. Кадры, на которых запечатлены Има и Виктория вместе с харизматичной гориллой. Има покорила миллионы зрителей по всему миру, обеспечив им популярность в сети. Популярность видео вызвала растущий интерес к гориллам и их естественной среде обитания. Гориллы – великолепные существа, обитающие в густых тропических лесах Африки. Они делятся на две основные группы – восточные и западные. Считается, что гориллы отделились друг от друга во время ледникового периода, что привело к четким различиям между этими двумя видами. Несмотря на свои внушительные размеры и силу, гориллы в основном травоядны и в значительной степени зависят от леса в плане выживания. К сожалению, за последние 25 лет популяция горилл резко сократилась, причем численность западных равнинных горилл сократилась на тревожные 60%. Это сокращение в значительной степени объясняется деятельностью человека, включая разрушение среды обитания, браконьерство и такие болезни, как Эбола, которые привели к тому, что все виды горилл были классифицированы как находящиеся под угрозой исчезновения или находящиеся в критическом состоянии. Дэмиен, убежденный защитник природы из штата Виктория, и его компаньон стремились бросить вызов и изменить сложившееся представление о гориллах, взаимодействуя с Джолта и Эмма. Делясь своим опытом в интернете, они надеются пролить свет на мягкую и миролюбивую натуру этих существ, которые, вопреки некоторым заблуждениям, склонны избегать конфликтов и действуют оборонительно, только когда чувствуют угрозу. Цель Дэмиена и Виктории – не только развлечь, но и рассказать общественности об усилиях по восстановлению Земли, направленных на защиту горилл и мест их обитания. Приверженность Дэмиена своему делу очевидна в том, что он инвестировал около 12,8 миллионов долларов в реабилитацию горилл и других исчезающих видов, а также в содержание 2 зоопарков. Виктория, вспоминая о времени, проведенном с гориллами в их естественной среде обитания, описала это как невероятно трогательный и незабываемый опыт. Поначалу испытывая опасения, она вскоре почувствовала легкость и естественную связь с Эммой, находя утешение в его присутствии. Виктория, которую разделяет Дамаян, надеется, что их работа вдохновит людей на более глубокое понимание дикой природы и укрепит веру в то, что этим величественным созданиям место в дикой природе, где они могут процветать и жить свободно, а не в неволе.